Всем привет! Каждый из вас, наверное, не раз слышал фразу: "Ну что там у тебя стучит, четвертый?" Так вот, давайте разберемся, что же на самом деле стучит в моторе Subaru. Дятел? Нет, дятел там не стучит. Сосед с молотком? Тоже не стучит. А стучит в моторе Subaru вот такая вот штука. Есть, конечно, еще ситуация, когда стучит вкладыш шатунный, но он обычно стучит недолго, и после этого мотор уже не заводится. А вот насчет поршней я вам чуть подробнее расскажу. У моторов оппозитных Subaru есть такая особенность, то что у них поршни по высоте меньше, чем в обычных моторах рядных, V-образных. И получается какая ситуация. Есть у нас, грубо говоря, такое понятие, как тепловой зазор. При сборке моторов на новых оригинальных поршнях тепловой зазор, рекомендуемый производителем, грубо говоря, заводным Subaru, составляет у нас от 1 до 3 сотых. То есть представьте, у вас между стенками цилиндров и юбками поршней с каждой стороны должна быть 1/100 мм или 0,02 мм. В таком случае собранный мотор работает достаточно тихо. Но немногие из вас ездят на новых автомобилях Subaru из салона. Многие из вас автомобили покупают уже с пробегом. Получается такая ситуация, что к пробегам 100-150, в зависимости от того, как эксплуатировали автомобиль, изнашиваются стенки цилиндров, хон съедается, и, соответственно, если перегревались поршни, если юбка чуть больше расширялась, чем нужно, то, соответственно, вот на этих местах образуется выработка. И получается так, что у вас заводской зазор из 2, 3, 4, 5 соток может превратиться в 7-8. И каждый раз, когда вы заводите машину, когда мотор еще не прогрет, при движениях поршень на перекладке начинает стучать юбками. Владельцы других автомобилей смеются над нами, типа: вот, у тебя стучит четвертый, вот все, мотору хана. Но человек недалекий обычно просто не понимает, что в целом вот этот вот стук, он ни на что не влияет. За исключением того, только, как говорится, жор масла будет больше. Моторы, стучащие поршнями, могут проехать и 20 тысяч, и 50 тысяч, и даже 100 тысяч километров. Главное, как говорится, следить за уровнем масла и за всеми остальными, как говорится, жидкостями и параметрами. Вот. Но если мы берем, например, в расчет не только штатные поршни, а, например, берем ковку, а там получается так, что сплав другой, коэффициент температурного расширения больше, и изначально при сборке мотора не 1 сотка, не 2 оставляется зазор, а как минимум 6. А если стоят какие-нибудь злые поршни, вроде Вайсека, CP, Манлей, там тепловой зазор от 9 соток. И, грубо говоря, такие моторы, они начинают шумно работать, грубо говоря, уже после обкатки. Потому что пока не прогреется поршень, пока юбки в цилиндре, как говорится, не встанут в нужный тепловой зазор, да, вот вы завели машину, 1500 оборотов, машина работает тихо. Как только у вас обороты падают до 1200-1100 градусов, вы начинаете слышать вот эти звуки, когда юбки на перекладке стучат по цилиндру. И ничего, такие моторы на кованых поршнях, на хороших мощностях могут проехать также 50-100 тысяч, а то и более, если, грубо говоря, машина не только используется, грубо говоря, на треке, а ездит, например, каждый день, и люди ездят куда-то, грубо говоря, между городами и так далее. Поэтому, когда у вас кто-то из товарищей будет подкалывать: ну что, у тебя стучит 4-й цилиндр, вы можете ему скидывать видео, чтобы он увидел, что цилиндр стучать не может, а в субаровских моторах стучит именно поршень на перекладке. И в этом нет ничего криминального. Мотор
не значит, что разваливается, не значит, что он там не доедет до следующего светофора с этим стуком, а просто, грубо говоря, указывает на то, что в моторе есть уже износ цилиндров, износ юговых поршней, указывает на то, что там либо большой пробег, либо просто стоят кованые поршни, и просто вот надо принять таким, как оно есть. И все. Вот так вот. Всем кататься, как говорится, без штука шатуна. Ну а стук поштейн, но мы уж как-нибудь переживем. Пока.